Добрый день, уважаемые одесситы, уважаемые жители города Теплодар. Значит, как вы знаете, прошлой ночью на Амио Костенко было совершено нападение человеком, который работал в мэрии Теплодара. Зовут его Панасюк Олег Юрьевич. Человек был в явно на видео видно было в алкогольном опьянении и, скажем так, на общественную деятельность, а не отреагировал кулаками. Значит, чтобы все понимали, абсолютно все, и те э, негодяи, которые будут его в дальнейшем защищать, следующее, что наша команда э, не спустит ему это с рук. Мы сейчас идем к нему для того, чтобы услышать, почему он это сделал, когда он собирается писать заявление об увольнении, и после этого мы пойдем в полицию. Значит, завтра... Нами будут направлены ряд запросов от народного депутата Украины, от областных депутатов областного совета. А 10 числа на сессии областного совета мы проголосуем обращение от всего депутатского корпуса на правоохранительные органы, на прокуратуру, для того, чтобы этого человека привлекли к ответственности. Значит, главная причина, почему мы здесь, это для того, чтобы абсолютно все поняли, что если кто-то позволит себе поднять руку на женщину или на другого человека, который имеет свою четкую гражданскую позицию, мы все вместе приедем и дадим участие подход. И мы добьемся того, чтобы этот человек уволился, потерял эту работу и был привлечен к ответственности. Поэтому я хочу, чтобы буквально сейчас еще минуту Аня рассказала два слова, что произошло. И мы собираемся и идем к этому Ублюдку на встречу. Ань, пожалуйста. Да, я хочу сказать, что нападение было где-то около 10 вечера. Я проходила мимо и просто ни с того ни с сего. Я, конечно, они обсуждали то, что мы привезли мусор к нашему горсовету. Это тот мусор, который не вы доносится просто. Мы постоянно э, с этим боремся. Но нас никто не слышит мы просто поубирали, и мусор, так чтобы не рассыскали его где-то Просто на ровном месте мне папа вообще Начал меня оскорблять. И у меня просто автоматически по носу сейчас сказать что это было, мы, акции, мы, акции, мы не делаются мы не делаем никакую акцию всегда все акции мы делаем в законном порядке всегда всегда предупреждать поэтому нападение было серьезно вот есть сейчас оно туда Все, пошли, не будем терять время. Сейчас мы идем к мэру в кабинет и хотим услышать их ответ. сложившуюся ситуацию. Здравствуйте. О, представьте Подождите. себе, представьте себе, Подождите. что сейчас ночь, Мы с вами что вы встретили Аню, а возле Ани стою я. И представьте себе, что Аню есть кому защитить. Отойдите, что вы стоите?

Там написано, что нельзя бить славу. Вот вам русское заявление, пишите. И увольняйтесь нахрен отсюда, потому что если я сейчас поступлю теми же методами, что и вы... А Какое вы имеете что? право? Прийти? Какое а он право? право? А Какое а он пьешь? имеет право бить женщину? Слушай, вы вы я вас спрашиваю, я вас спрашиваю, вашу вашему от чего взялась? Сама себя ударила? Да, да. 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 А да. А видео, видео сами себе придумали? Вам не стыдно? Мне нет. Вам не стыдно? Не вы не знаете, вы покупаете этого подманка? Вам должно быть стыдно. Вам Вам стыдно, что вы вот таких вот мудаков покрываете. Понятно вам? У вас ни совести, ни чести. Вот точно так же, как у него. Пиши заявление, чтобы он спрятался. Пиши заявление. Подлец. Я сказал, пиши заявление. Кто дает Что, что вы знаете, как это произошло? Что такое? Никто имеет право протягивать руки Помогу. на женщину. Что дальше? Что? Говорите. Мы За что Мы ударили? Мы встретились для чего? Пусть пишет заявку. Мы пусть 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 встретились заявки. для того, пусть чтобы вы писали заявку и уходили. Какие заявления и будут? Да вы что? Напишет. Напишет сейчас же. Какой нахрен отпуск? И вы сидите А на чем со мной? Да, а зачем со мной встречаться? Не с... а с... Не с... Вот чего. Вот не я не не чтобы вы написали заявление и спалили отсюда с чистой совести. Почему? Я вам заявляю, если вы этого не сделаете, я проконтролирую, Извините, чтобы этот вопрос вышел на национальный уровень. А вас будут говорить абсолютно все. Вы, не, вы даже себе не представляете, на сессии областного совета я позову начальника полиции, я позову главного прокурора области, и то, что вы сделали с ней, вам покажется просто маленьким вообще. Потому что мы за такое хамство за такую низость, которую мужчина, вы же были в АТО Вы атошник, вы бьете женщину. Я зовут Роман, да как меня зовут. Я вас спрашиваю, за что вы били женщину? Вот да, сегодня а, сегодня а Олег Юрьевич У меня тоже не жена У меня тоже не взрослый Если такое и, ублюдок и. как вы будет бить просто так на улице а Я не буду не просто отвечать Я тоже отвечу и Вы думаете что за нее некому заступиться Вот посмотрите это такая часть Которая по звонку приехала А завтра здесь будет 200 человек и вас двоих просто вынесут чтобы поедить, Без всяких заявлений Ну, не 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 где мэр? Где не мэ? Позовите сюда Михаила Васильевича. Михаил Васильевич. Пусть вызывают полицию. Мы бы полицию вызвали, а вы не знаете, где мой кабинет. Михаил Васильевич, вы просто... Но слышали. это ненормально. Вы договорились с губерником с Я ни с кем ни о чем Что не договаривался. Меня не висят. интересуют ваши какие-то договоренности. Меня интересует, когда вы вынесете проект решения об увольнении этого человека. Вы, вы с ними или нет? Скажите мне. Так, смотрите. Вы должны были зайти в кабинет. Я не говорю ничего Я вас спрашиваю. Вы, <кван scholars> вы, <Dumbo> вы поддерживаете то, что вы, вы сейчас покрываете преступника. Вы сейчас с ну такой же, в таком же преступном сговоре с этим человеком. И вы будете нести за это ответственность. Это right. оценочное yes. суждение. Вы будете нести за это ответственность.

расследование. Что что? И к чему Не вы пришли? И к чему вы пришли? Ну я же говорю, зайдите к лечению. Не, ну вы скажите А раз, Ваш, мы вы садишко, ныжко, вы вы что мы решили? с ты что нынешним? мы решили? Мы уже в кабинете. Ломан. Не уходите. Идите сюда. Да, включите. Здравствуйте, Роман. Добрый день, Вадим. Можно? Михаил, вот Олег Юрьевич. Вот это, здравствуйте. Вот это ваша внучка И вот когда она вырастет и станет возрастом Ани, какой-то негодяй возьмет ее ночью побьет. И нет, теперь нет. представьте себе, что ее никто не защитит. Нет, я нет. вам сейчас демонстрирую, что мы ее защитим. Вот И я вам говорю, распорядка. это не просто вот так, что мы с вами сейчас так лояльно общаемся. Могли бы по-другому вообще общаться. Я вам говорю о другом, Вера. что мы в юридическом плане сделаем все, чтобы Фотка мы за это ответили. Даже если у нее будут... Малые телесные повреждения Это уголовные документы? Все равно Я слышу только вас А мы вас видели нам, нам в принципе Кроме вас, кроме заявления об увольнении Больше ничего не надо Если вы хотите извиниться, пожалуйста а это, кто? Вот вам сейчас есть время Стоит человек Дайте мне Вот я дал уже я... Я, я могу вам Вы от... а не вы политические силы? От нашей. Это, это вам а стрелять, что а от а а вы, вы как раз из тех предателей, которые с не Почему вы меня не отозвали? В смысле? А вы уже давно не А почему вы меня не отозвали? Отзывали. Буквально все. Я хочу, я депутат. Я Вы Почему вы меня депутатом не отозвали? Я Мэр что тогда вы меня не от от вы меня не отозвали. У вас зато на собрании депутатском отозвали все дружника, потому что. Как потому что я депутат, не мой. Потому что вы не достойны. Вы поддерживаете в школе, в школе, насилие.

От Олега Юрьевича, что конкретно было в этом вечером, что он сейчас клевечит. И говорит вам сегодня утром, когда пришли с Наташа и Юра, пришли, и он сказал, что именно я была инициатором всего этого. Я хочу увидеть, где Олег Юрьевич хочу увидеть, что он хочет этим сказать, то есть я провокатор этих всех действий, как говорит Алла Викторовна, я хлопаю, он хлопал в ладоши и оттаскивал собак, или что, вам не стыдно? И стыдно сами по себе, стоп, стоп, стоп. да? А теперь я добавлю, та женщина, которая на видео, та женщина, которая на видео, вот так рукой вот она мне это рассказала, ну что, что первая ты ударила Олега Юрьевича сумочкой, а он, и ты включил Но, тот телефон, и, тот и в тот в момент ты телефон не включил. Так, второй момент, Англ, да. он тебя действительно отгонял вот да. таким вот жестом. Да. А, а синяки откуда да, появились? Да. Да. Она, не, да. она, она откуда не Она работает, не она работает в госорганах. Здрасте. Здравствуйте, Алла Викторовна. На больничном это он, это такой, он живой, здоровый, это с ним мотивация. все хорошо. Значит, это все, это, это еще суд будет разбираться по поводу этого больничного. Нет, нет, вы сейчас меня слушаете. Он не на больничном, вы он меня может. слушаете. Теперь я вам еще раз говорю. Вы его отстраняете, вы выносите этот вопрос на сессию, потому что он будет осуществлять давление на вашу комиссию. Понятно? Видите, как эти депутаты, где? На амбразуру встает за него. Вы понимаете, какое решение будет это комиссии? Вы хотите, чтобы честно было это все? Или вы с ним вместе, в одной связке, что вы его защищаете? Конечно, вы, вы, вы в одной связи? А, а вы в одной а, До сих пор мы вред. одна команда! Вы, все, не кричи! Не кричи! Не, не он это сделал! Я делаю. вам. полиции! Я с я вами не разговариваю! Анастасия, Олег Юрьевич, с сегодняшнего дня, в отпуске, как человек, который был в АТО, был в Вот послушайте, я вас что это за... Вы мне Нет. что хотите сказать? Это что, дает им сейчас какую-то индульгенцию сюда? или что? Причем тут это? Зачем вы, мне, это, зачем, вы, это зачем, вы, зачем вы такими вещами прикрываетесь? Вы, что? Вы, что, что вы мне хотите хотите сказать? Сказать? Что значит, что он был ну, что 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 Надо было до завершения расследования никуда никого вы не хотите, отпускать. Вы чего вы это было? Мы хотим, чтобы вы уволили человека, который избивает женщин, который является вашим мэром, который мэром замом. вот чего мы хотим. А теперь слушаем Замэра Зам имел на участке так как участник которого написал заявление об отпуске на 14, конечно. <свеч> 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 Хорошо. Прикид, так, он не начал, и не имею права его не дать. Вчера я создал распоряжение о создании комиссии и расследования этого факта. Входит туда два депутата. Каких можно 4? фамилии? Фамилии можно? депутатов. Давайте, давайте. председатель депутатской группы. Э, Покажите распоряжение, Кто, кто? Персональный склад да. да. Значит, заступник міського голови с питанием Янинска, Павел Александра Голова? Нет, его тут нет. нету. И кто еще? Юзишина Инна Викторовна, начальник различного вида. Члены комиссии. Завел Олег Петровна mm -hmm. Керуючая справа. Депутаты Кударской міської ради. Вчера полицейский Василий. Все свои, короче. Голова постельной комиссии, стандартный депутатский директор. Все свои, да. Все свои, да. Хорошо, что я и говорю. Ну, я же не являюсь депутатом. Михаил Васильевич, она уже сделал выставку, вынесла. Да, она уже сказала, что Аня была его сукой, и тому это дает право ему ее бить. Давайте так, да, Михаил Васильевич, у меня простой вопрос. Вот смотрите, я депутат областного совета, Николай личный депутат областного совета. Когда вы приходите к нам в областной совет за какой-то помощью, мы за это голосуем или не голосуем. И помощь либо выделяют, либо не выделяют. Последние годы мы за это голосовали. А сейчас у меня хочется вот вам задать вопрос, простой вопрос. Вы видео видели, которое ночью произошло? Ну, видели, да. Видели, да, да? да? Скажите, вы считаете, он прав или нет? Вот ваша личная оценка. Ну, я не хочу комментировать свою личную оценку, потому что на телефон. Это не важно. Это, Но это по-мужски. Вот по-мужски. Он прав или нет, что он ударил женщину? Ну, давайте так. Мне сказали, допустим, быть, я опрашивал. Значит, я пришел вчера, пол восьмого на работу, чтобы застать нашего охранника. Я его спросил, mm -hmm. я вызвал к себе человека, нашего сотрудника по той тоже там присутствовала. Я спросил депутата городского совета, который осматривал Анну Костенко, который сказал, что у нее было, когда он осматривал, только был Цевичок. А, а какое он имел право давать вам показать по этому Я поводу информацию, если он работник скорой помощи? Какое право он имел? Какое право он имел комментировать ситуацию? Вы... Какое я... он право имел это коллега, делать? Вы считаете, он поступил правильно, что он избил Дальше Есть полицейские, которые были... Все. Есть это, это, да. заявление. Полицейские должны разобраться. Я не судья, судить я не могу. Не а а как страницу, это время расследования. Время расследования он в сегодня в не должен проводить. Это манинация. Вы но сейчас но проводите манинацию. Вы верите? Вы его отправили на больничный. Делает. Вы же визировали заявление. Послушайте, каждый раз, когда Бонасюк наводит здесь хиппиш, здесь происходит коррупция.